Всем привет, дорогие друзья, и сегодня я вам покажу, как избавиться от скрипа на велосипеде. Сначала я вам покажу, как скрипит мой велосипед, а потом, как избавиться от скрипа. Вот мой велосипед, и у меня скрипят передние тормоза. Итак, давайте начнем. Для этого нам понадобятся вот такие ключи, салфетки и докторский спирт, но если его нет, можно и водку. И сделайте здесь царапины, чтобы знать, какая колодка правая и какая левая. Вот и вторая. Вот докторский спирт. Вот салфетки и колодки. Вот у нас чистая колодка, вот грязная. Вот у нас две чистые колодки.
Вот и все, ребята. Колодки больше не скрипят. И если после чистки ваши колодки не перестали скрипеть, значит надо поменять колодки. И напишите в комментариях, какое видео вы хотели, чтобы я снял на моем следующем ролике. Пока-пока.